Непетровская область является одной из, может быть, даже самой да, главной задействованной областью в этом конфликте, который происходит на основном стоке страны. И жители этой области отдали и силы, и средства, некоторые даже отдали жизнь для того, чтобы этот конфликт остался там и не пришел сюда. Основная же идея лежит в том, чтобы показать, как происходил боевой путь, волонтерский путь, да, путь медработников, путь раненых. Всех тех, кто принимал непосредственное участие в, скажем так... Ну, восстановки того конфликта, который происходит на востоке страны. То У нас существует очень большое количество малых экспозиций: каждая школа, каждое какое-то учреждение, каждая организация, которая каким-либо образом была причастна к этому к этим событиям, происходящим у нас в стране, она имеет некий набор экспонатов, да, и приглашает волонтеров, приглашает воинов для того, чтобы показать, что у них есть. Мы хотим сделать, показать пример всей Украине для того, чтобы. Это все собрать в одном месте. И самое главное, это показать тот путь тех павших героев и не забыть о том, что они сделали для нашей страны. У нас очень сильная поддержка руководства Дентровской области, в частности губернатора, да, всех его замов, которые готовы приложить все максимальные усилия для того, чтобы проект был реализован в минимально кратчайшие сроки. Строителям мы подготовлен самый нереалистичный макет с элементами аэропорта, с танками на улицах. Все это, к примеру, там красивой зоной цветов отделяется от города, как символической границей. Мы говорим о блиндажах, мы говорим о интерактивах. Улица э, аутентичных расстрелянных знаков дорожных из зоны то, то, что видел каждый, и волонтер, и солдат. Хотелось бы обратиться ко всем жителям Днепропетровской области для того, чтобы мы не забыли ни одного героя этой войны, не забыли все эти подвиги, которые совершили наши жители Ветровска. Просим всех максимально включиться в создание этой большой экспозиции и приносить истории, личные вещи, какие-то артефакты с этой войны, которые вы готовы передать либо на временное использование, либо на постоянное использование в эту экспозицию.